Так, ты посмотри, какие они тонкие. Ноль комментариев. Ну, на фурнитуре у вас почти такие же. Так, Блэдс. Господи, лучше белая карта на колесе, а подсказать. Так, ну пиздец. Лучше прям, блядь, пошла на лебедях покаталась нормально. Хуй тебе, не лебедя. Покажи, какие они тонкие, блядь, и посмотри. Сука. Победитель. Радует то, что их хотя бы четверо. Смотри, видишь? Да. Нормально. Бля, у меня такое ощущение, что, сука, еще один хуй под яйцами. О, фиксики! Все, блядь, пиздец. Мама, не поминай лихом. Пиздец. Спрячь телефон. Блядь. Кстати, прикольно. Что скажешь? Сука, блядь. У-ху, блядь. Тихо, тихо. Главное, держи телефон. Все хорошо? Нет, у меня сердце сейчас станет! Все хорошо. Я не буду открывать. Все отлично. Это обычный. Радочка, я тебя очень люблю, я рядом. Я нет! Ты меня не любишь? Я люблю тебя! Ой, господи! Спускайте, спускайте, я прошу. Да сейчас, еще чуть-чуть. Дай насладиться этим моментом. У меня руки, блядь, уже, блядь, капают! Меньше 15. Все, мы спускаемся. Заебись! Я на земле, блядь! Нет, еще метров два! Блогеры, нахуй! Сука, блядь! Но это стоит того! Еще быстрее! Я буду эту херню, блядь! Не выдержись! Ты меня давно так назвал. Вот, сейчас ебанемся в эту, блядь! Спасибо. Заебись, вода. Ля-ля-ля. Прикинь, такой высоты пизданул. О, мастер Боби. Дура, блядь, сейчас телефон вылетит. Не вылетит, я уже отключу. Блядь, ты посмотри на эту хрень, она вся вольт. Заебись. Именно. Вот так вот гравитация сработала. Что за ебать? А ты очковала, лох. Я, блядь, это... Ты сейчас посмотришь, как ты орала.